сижу ночного, угли палкой шевеля. Сдавить меня готова тень, как черная петля. Но старательно дровами, надвигающейся мгле, я подкармливаю пламя и не сжаться той петле. Ни звезды на небе темном, мы одни на весь простор. В мире грозном и огромном ешь костер, пылай костер. Тотчас молодость и ярость возвращается к нему, и огонь, как алый парус, вдаль несет меня сквозь тьму. Собеседник языкастый, метатель жарких стрел, расскажи, скольких спас ты, скольким душу обогрел? Резко, внезапно раздается сердце шумного огня. Друг мой, в чем-то мне сдается, упрекаешь ты меня? Разве в чем я провинился перед собственной душой? Я правда отклонился в жизни трудной и большой. Мой товарищ драгоценный, мой прекрасный алый брат, а тебе не зря священны братья Ханты говорят. И пускай пройдут все годы, я тебе не изменю. Приходите все.